Николай – один из тех, кто стоял на институтской во время снайперского обстрела. Каждый день приходит туда, где погибли его товарищи. И хочет, чтобы мемориал Небесной Сотни был именно здесь. Именно здесь. Это все было в крови, аж до самого низу, до Украины. Сам больше загинуло тут, тут людей, тут, в этом районе. Мы забирали в двух раненых, кто даже нам стреляли, нам стреляли. Просто был жах. Неподалеку уже установлен небольшой памятный знак. Его из брусчатки сделали самообороновцы. Но соорудить монумент на этом месте не получится из-за планов на расширение отеля. Просьба не прикасаться. Сохраните для расследования. Следы от пуль здесь на стенах, на брусчатке, на деревьях, на столбах. Скоро их закончат исследовать баллисты. Но архитекторы и скульпторы предлагают сохранить все в первозданном виде. Тем более люди сами определили важность этих предметов. Например, к насквозь прострельному столбу возлагают цветы. Константин Скрітуцький, автор скульптур скульптурної пізежної алії, предлагають саме впечатляючі експонати залити жидким стеклом. Символічна річ. Дякую, от на набуло якусь таку чи опаловку поставити повністю цю сторону, залити. Може, там якось підсвітити її, щоб там люди. Бо зараз всі знають, де що відбувалося через місяць, коли людей забуде про це. Такой вариант уже понравился главному архитектору столицы, а вот от замысла соорудить стену вдоль тротуара на Майдане Сергей Целовальник предлагает отказаться. Но в данном случае случайно постановлен, поставленный памятник проходной такой, знаете, когда ты ежедневно идешь на работу и проходишь мимо, не, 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 это неправильно. Место должно быть значительно найдено. На самом Майдане сейчас отремонтируют только самое необходимое. Перестраивать главную площадь будут, когда появятся деньги. Оксана Муллер, Евгения всеенко Олег Писарец, события.